Вот они, дворники Avantech у меня стоят. Гибридные, получается. И вот такой спустя 2 месяца начали скрип издавать. Сейчас побыстрее. Чистят более-менее, особенно водительские. Пассажирские маленько это. Ну, нормально в целом. Вот то, что такой звук от них, это капец, конечно. Месяца 2 четко, они прям мягенько так чистили. Капало еще.